Сейчас будут обыскивать нас. А я пистолет как раз не взял с собой. Гранд Хайлендер, Платинум. Были уже прецеденты. А двигатель тот же. Намудрили. Сейчас полезем куда нельзя. Бьется током. В 2024 году, мне кажется, это уже издевательство. Ну это жесть. Ну такое. Я все видел, верни на место. Вот это все просто меня убивает. Я в секте. Tesla forever. Как это вообще? Электрический хаммер. Комета летит с космоса. Все. Вот кто у нас хаммер купил. Саша, как всегда, не может ничего с собой не забрать. Прошел сколько? Ровно год? Да, с того момента, как мы в первый раз сюда попали. Не знаю, будем смотреть сейчас на новые машины. А куда мы попали? Попали мы сегодня на каршоу 24 года. Будем смотреть на новинки и покажем свои старые лица им опять. Пусть узнают. Я думаю, что Вов, еще лет 5 и нас будут здесь узнавать уже. Ну, скорее всего, да. В общем, мы опять на Чикаго автошоу, только уже 2024, правильно? Да. Пойдем посмотрим, что там творится. Кстати, в прошлый раз мы приезжали сюда тоже на белой Тесле, ты помнишь? Но сегодня все поменялось. Сегодня мы уже приехали на Тесле, которую мы починили. Эту машину мы делали, и она тоже белая. И она тоже белая, и она тоже нас привезла сюда. И, надеюсь, привезет обратно. Это как раз та машина, на которой я недавно менял контакторы. Билетик, где? Мы начали с того, что потеряли парковочный талон. Хорошее начало. Александр. Всем здравствуйте. Билетик. Вот оно, вот оно, вот оно, Билетик. вот оно. Билетик. И билетик. Thank you very much. Побежали все смотреть. Сейчас будут обыскивать нас. А я пистолет как раз не взял с собой. Это хорошо. Саша сегодня с Фордом был так близко, как никогда. 100%, я тоже там же. Hello. Вот оно, вот оно. С самого начала нас встречает Toyota, управляя мечтой. Кто это? Ну, УАЗ Буханка переехал в Тойоту. Раньше была красивая, достойная машина, не знаю. Наверное, я просто еще не привык. Вот это серьезно, да, такой? Вы хотели? Любите? Land Cruiser? Вот всем любителям. Ну вот так вот примерно, друзья, выглядит крузак. Тот, который раньше был совсем другим. Все поменялось кардинально, и я не знаю, в какую сторону, даже не могу вам сказать. Как, по-моему, выглядит очень странно. Я понимаю, что глаза не привыкли к такому крузаку, но...
все это максимально странно. And it is known as Toyota's full-size half-ton pickup. Does anybody know the name? Yes. Что-то шумновато здесь, пойдем дальше. Это очередь на эту штуку, да? Это типа по плохой дороге едет, да, походу? Прикольная штука. Надо домой себе такую. На эту штуку очень длинная очередь, поэтому мы туда не пойдем. Toyota, Toyota, Toyota. Вот она, мечта Uber Eats и DoorDash. Toyota Camry. Не, ну до такой Toyota доставка будет быстрая. Да, Саша, вот она мечта всех доставщиков с Uber Eats и DoorDash. Но смотри, видишь, 4,99% на ту машину, на эту машину 3 с чем-то процентов годовая ставка. Это почему, наверное? Потому что, видишь, 3,99 на эту машину, а 4,99 на ту. Потому что, даже не знаю, почему я запутался. Какая машина больше нужна? Ну, видимо, да. Или для людей, которые с Востока, для них дискаунт 3,99, чтобы скидка была, да, дешевле. Сиенна новая для любителей. Я даже не знаю, что про Тойоту сказать. Тойота, она как? Тойота, она всегда Тойота. Как там ты, Коля, говорил? Где-то там, где-то здесь, где-то чуть-чуть сюда. Здесь все отличается надежностью. Пахнет здесь вот надежность сюда. Единственное, Чами да. не пахнет, здесь с всякими Да, сенсорами. бубном не пахнет. Здесь вот в этой локации пахнет надежностью такой. Не такой, как раньше, но все-таки есть. В этой машине был ручку украл, как всегда, на всех Toyota Lexus, видишь, воруют? Да, специально. Специально. Цвет кожи какой-то необычный. Не, ну достаточно приятно на ощупь. Батарейка, он, видишь, как отображается. Toyota гибридная. Видишь, 3 ряда сидений. Grand Highlander, Platinum, Max. Вот такой красивый Silverado 24 года. Полностью электрический. Очень красивый, мне нравится. Пишут, что 400 миль запас хода у него будет и 200 киловатт батареи. Огромнейший автомобиль. Панорамик roof, everything. Такое нам нужно, чтобы возить автомобили на прицепе. Вот такая еще игрушка. Люди развлекаются. Раз такая большая машина была, а сейчас такая маленькая, да? Ну да, RAV4 маленькая, но это по сравнению с твоей просто она маленькая, да? Такая раньше казалась большая, RAV4, ого, машина. А сейчас, по-моему, или я большой стал, или машина маленькая. Ехали на Фиесте, то сейчас бы ты сказал, что это большая машина, вчетвером. Да, если мы вчетвером на Фесте приехали, на той красная, да? Очень рад, что здесь нет электросамокатов кататься и мягкий пол. Да, видишь, это просто после прошлого шоу. Мне лучше ходить на такие шоу, автошоу, вернее, как бы выставки машин, где мягкий пол и нет самокатов. Тогда обычно должно все пройти хорошо. Потому что в другом случае были уже прецеденты. А мы приближаемся к Hyundai. Это ж наша тема. Hyundai, наша У него тема. даже значок сразу, видишь? Hyundai. Hyundai, ну да. Новая гибридная Санта-Фе. Поглядим сейчас, что тут есть. У нее такой дизайн, да, интересный, квадратно рубленый такой. В салоне она такая интересная. Видишь, у нее тоже 3 ряда сидений. 3 ряда сидений, видишь? А двигатель тот же, который мы уже знаем. Мы можем ее раз распечатать и запаковать назад. И проблемы те же самые, да? Да. Саша сегодня руками просто держался крепко за Ford, а я за Hyundai. Да, а он любит, это же твои двигатели. Я говорю, машина новая, а двигатель старый. Пока место освободилось, пойду гляну, что там за рулем. Зачем это? Что это за штука? Вот я хотел тебя позвать. Вот раз и два. А 2 не получается. Надо у кого-нибудь спросить. Какая-то странная вещь. Что у нас здесь есть? Не могу так судить. Руль повернутый. О, вот так вот лучше. Такие штуки какие-то интересные. Блин, ну, конечно, пластик. Калюня, как вам там удобно сзади? Санта-Фе минивэн — это машина для семьи. Панорама, да. Для семьи. Видишь, сюда можно повешать покупки. Вот, допустим, видишь. Продумано все. Сказать вам честно, Сюда заряд. Да. очень дешево смотрится. Очень. Вот это я вообще, смотри, тут, наверное, коврика нету, или я не знаю, но прям какая-то... Видел, даже музыка Bose. Восе музыка, да? Ну да, видишь, они салону как-то... Подогрев шторки, вот эта ручка, это все такое. Видишь, к сожалению, они как-то работают на удешевление всего, это не создает, конечно, позитивной атмосферы. Чат там заводится. Это парктроник не туда поставили. Завтра. Нет, смотри, не туда парктроник поставили. Ты понял, нажимаешь, лянь. Подожди,
бардачок открывается. Новая фишка у бардачка. Он открывается в другую сторону. Короче, это для пассажиров специально. Не, он, наверное, он в эту тоже открывается. Фокус. Фокус. Такой вот ноу-хау. Фокус-покус у них здесь есть. Глянь, 70, 69. Смотри, сейчас раз 80. 70, 71, а шо оно? Блядь, 67, 66, это 64. Мы же никуда не едем, а километры куда-то теряются. 66, 67 опять пошло, 70. Видишь, когда ты... Это я 74. Коля, когда ты садишься, больше Так становится. было 80 только что. Ты садишься, оно возрастает. Ты падаешь, оно, понял, выходишь, оно уменьшается. Оно считает, сколько человек, сколько веса в машине. Из-за этого километраж Во-первых, пересчитывает. моментально. Они считают не там approximate, Глянь, average, уже 80. моментально. Ну мы разогнались. Ну, как всегда, неоднозначное ощущение от этой машины. Что делать? Дизайн тоже, смотри, как бы, ну, что-то, конечно, намудрили. Хотя, новый век, но тем не менее, Новый век, это В должна быть здесь, а у тебя 2Н. ну, дизайн на любителя, наверное, все-таки. Неоднозначный. А Palisade какого года вообще? Вот это, ну, я раньше вообще их не знал, что они такие есть. Я даже не знаю, да? Но я знаю одно, что я пошел все машины, во всех одинаковые экраны. Что в Hyundai, что в Sonata, что в Santa Fe, что в любой машине. Только в этой машине другой стоит само табло. А так, как будто, знаешь, они скопировали все вместе, у всех все одинаковые табло. Не, ну что для каждого разрабатывать? Один сделал, и все пусть пользуются. Сейчас полезем куда нельзя, пока не пришли. Сразу вот там Аккуратно, да. Открываем, а там Артем. Сейчас, опа! Опа! Супер! СУС! Ну, Артем сегодня не пришел, к сожалению. А масло есть или Да откуда здесь масло? Это же выставочный экспонат. Маленький, да, такой этот? Понял, отключили минус. Или плюс. Чтобы ты никуда не поехал. Мне кажется, они делают все то же самое, только чуть-чуть по-другому. Потому что смотришь, все в принципе то же самое. Скорее всего, гидравлическая коробка стоит просто с добавленным электромотором, как и раньше. Ну и плюс-минус все понятно. Двигаемся дальше. Тут такой неплохой BMW проезд. Model Y в новом цвете поехала. Написано Electric to Motor All Drive Wheel. Электрический Blazer. От 0 до 60 за 6 секунд, до 60 миль. И 324 мили запас хода. Ну, звучит неплохо. Я увидел мотор на стенде в разрезе. Пойдем поглядим. Большой, достаточно большой. Это рядная шестерка какая-то? Я пока еще не вижу. Так интересно. Бьется током. Видел? Дурамакс дизель. Натянуто. Мне так нравится на все это смотреть. Такое чистенькое, красивенькое все. Все не как в жизни. Это видишь, как катализатор разрезан. Помпа не заклинившая, но крутится плохо. Это же они берут, хромируют специально, да, все эти детали? Здесь покрывают чем-то. Глянь, да они даже хромируют хомутики. Или хромируют, или чем-то еще покрывают. Глянь, щит какой он длинный будет. Да, это, по-моему, рядная шестерка, я так подозреваю. Хотя, если честно, я пока не понял. Тут легкий снегопад происходит. Но, если честно, снега уже не хочется. Хочется поскорее лето. А что там под капотом интересного? Под капотом сильно много. Сильно много всего? Да. Видишь, интересно, что все-таки очень многие производители ставят инвертор прямо сюда. А, допустим, в Тесле инверторы ставят прямо вместе с моторами, с драйв-юнитом. Видишь, часто, не часто, а почти во всех машинах инверторы стоят вот здесь. А у Тесла он стоит прямо в моторе инвертор. Поэтому у Теслы часто здесь место какое-то есть, освобождается. А здесь, видишь, всегда все занято. Самое главное вот это. На этой машине очень красивый салон. Да, красиво, кстати. Да, симпатичный салон, кстати, очень интересно сделано. Получше, чем в этом самом, да? Hyundai, где мы сидели, когда в Palisade. Здесь. И? Выезжает тоже. А что выезжает? Сейчас я покажу. Присаживайтесь, Володя. Едет до 304 мили написано едет. Пойду туда, поглядим. Где нет приятно. Вот тебе показать, смотри. Ага, вот так вот. Это вам не бардачок в этом. Здесь у нас... О, глянь, как он высоко подъезжает. 11 миль осталось. Мало. Достаточно комфортно сидеть, но только что Саша сказал, сколько она стоит. 63 425 долларов. Мне кажется, как-то для Ниссана многовато. Да, Нет? в тот момент, когда Тесла такая же самая сейчас стоит рублей, наверное, 37. Самая простая. Standard range. А мне сегодня пришло сообщение, что если вы Теслу не купите до марта месяца, то машины поднимутся в цене. Поэтому для нас это большой плюс.
Мы этого и ждем. Так прикольно. Вперед, назад и паркинг. Интересное решение для переключения вперед-назад. Прикольно, в принципе. Но за 63 тысячи я не готов. Коля, кстати, заметил прикольно. Вот человек, который не сильно разбирается, он вообще не разберется, как заводить машину. Он начнет сюда нажимать, сюда, сюда, везде. Он... А ехать как? Открываю заряд. Оп, открываются. Так медленно, так быстро, а так никак. Медленно, быстро. А если эту закрываешь, то никак не зарядится. Все продумано до мелочей. Николай, как далеко вы едете? Не знаю. Видел, где заводится машина? Зачем вообще кнопки старт-стоп до сих пор делают на новых машинах? Я понятия не имею. Зачем они нужны? Вместо замка зажигания кнопку поставим, да? Вот зачем они до сих пор делают кнопки старт-стоп? У нее лифт есть, двери, видишь, закрывается. Вот так вот, опа, и она открывается. Не хочет закрываться. Не, ну сам дизайн, конечно, очень милый и прикольный. Интересная машинка. Ну, конечно, этот экранчик такой скромненький. Не изменилось ничем. Блин, ну вот это, конечно, кнопка. В 2024 году, мне кажется, это уже издевательство. Ну, видишь, ручной этот самый. Ну, не, ну хотя сам дизайн самого салона, он интересный. Но некоторые моменты, руль прикольный здесь, кстати, такой симпатичный. Вот эти вставочки, как будто бы деревянные. Прикольно смотрится. Ну, конечно, это все пластик. И это все, блин, да, такой деревяннейший пластик, блин, это жесть. Вот вроде со стороны так дизайн, да, вроде бы интересный. Но в плане... Ну да, сделайте мягкий. Да, вот здесь это же вообще жесть какая-то. Ну все. Ну, такое. Volkswagen Golf для любителей классики. Но мы тут не все любители, особенно Volkswagen. Что уж поделать. Короче, машины все это такое. Пойдем делать гриль. А мяса нету. Я все видел. Верни на место. So guys, how you doing? We're about to try some spices. Oh, we can give you these samples. We can't give you those, unfortunately. That's fine. But, yeah. You guys want multiples of these, though? We got a handful of these for one. Коля веселит народ, как обычно. Выглядит прикольно. Туда нельзя сесть, но выглядит очень интересно. Очень интересно. Да, прикольно сделано, да? Вон и сзади экраны для пассажиров. Слушай, очень прикольно. Жаль, что нельзя внутрь залезть и все потрогать, посмотреть. Так она выглядит. 1004. Знаю, что это значит, но... Не, ну Кадиллак есть Кадиллак. Выглядит прикольно. Мне на всех Кадиллаках не нравится нижняя подвеска, как вы. Знаешь, когда ты смотришь, какой красивый, когда он отъезжает далеко, то у него она идет не вот так вот нижняя, а наоборот вот так вот идет. И мне интересно, как здесь. Давай посмотрим. Ты сам. Понял, да, что ты говоришь? Да, Такая. ничего не поменял. Это знаете, как некоторые любители девушек. У некоторых ноги вот так идут, а некоторых по-другому. И для кого-то это важно. Так, идем на стенд Tesla. Если там будет Cybertruck, мы его хотим очень потрогать руками и залезть внутрь, потому что мы Cybertruck уже видели, но только с расстояния пары метров. Нельзя было в него залезть, что-то понажимать. Люсид, это тоже интересно. И Lucid здесь есть. Мы выиграли супер игру. А, и в Lucid можно залезть посеять. Так, в Cybertruck мы обязательно пойдем. Сейчас выйдем очередь, и надо посеять в Lucid, потому что это тоже интересная штука. Lucid я руками никогда не трогал еще. Всем черного цвета посвящается. Машина красивейшая, цвет офигенный. Но вот это все просто меня убивает. Я очень сильно люблю белые машины. Почему? Потому что на них не видно вот этих всех вещей. Ну, опять же, это лично мое сугубо мнение. Черные машины красивые тоже, но все царапинки видно всегда. Тут все есть. Резетка, зарядка. Ребята, лучше уберите зарядку, а то концовка будет без зарядки. Сейчас отстоим очередь и полезем внутрь. Да, здесь, видишь, сделано прикольно. Вот так вот. Что там, ребята, как вам? Если вот так Прикольно. Не, ну, допустим, а в новое, оно же не цельное, оно же цельное. Не, ну, в принципе, сидеть удобно, на самом деле. Удобно сидеть, и материалы такие прикольные все. Надо кто въезжает и заезжает. Почему же там сзади есть? Да, наверное, да, по-моему, она что-то с ней делается. Не, на самом деле, и материалы, да, такие прикольные достаточно. Вот это, хотя, в принципе, Сиденье удобно. Сиденье удобно. Очень удобно. Удобное сиденье. У нас еще и ручка есть, видишь? Не, на самом деле, достаточно приятное впечатление. А ну, посмотрим, что здесь в багажнике. Мне не нравится то, что понял, что оно не вверх открывается, узко получается. Да, чтобы что-то увидеть, надо наклоняться, туда лезть. Это, конечно, ну, не сильно прикольно. Он не то, что маленький, достаточно большой, но то, что вот здесь вот нету крышки, мне кажется. И вот когда вот так открывается, какая-то жопа, какая куцая получается. Что? А мы еще в прошлом году, помнишь, видели две камеры на машине? Я не знаю, зачем они две стоят, типа в чем суть.
попробую сесть сзади. Места очень много. Скажи. Нет, тут материалы, конечно, да, ощутимо прикольные. Ручки, конечно, это очень интересные, да? Ты так вот дергаешь за нее. Можно регулировать климат. Нет, тут материалы, конечно, да, ощутимо прикольные. Да, здесь, конечно. Материалы здесь классные. Да. Посмотри на это. На пороге вот здесь Люсид, здесь какие-то координаты нарисованы. Да, ручка очень интересная. Вот так вот нажимаешь. Необычная ручка. Должен признать, что Lucid очень интересный дизайн, красивый, и материалы очень классные в салоне. Ощущения прям хороших материалов, приятных на ощупь, ничего не скрипит. Я не ездил, конечно, мы просто сидели, но материалы достойные. 100% здесь соглашусь. Ну, идем, наверное, к самому интересному. Cybertruck мы видели, но хочется стать в очередь и пощупать все ручками, понажимать кнопочки какие-то, да? И включить этот большой дворник. Да, большой дворник. Списываешь, Влад? Да-да-да. Подглядываю. Все, я в секте. Ну, если быть честным, я уже давно в секте. Мы все в секте. Николай, покажите свою секту. Давай. Мы все в секте. Таможня. Дает добро. Tesla Truck открыла свою пасть, хочет кого-то сожрать. Наконец-то можно ручками потрогать будет. Ждем очередь. Пацаны пошли уже. Мы наконец-то здесь. Наконец-то можем потрогать Cybertruck руками. Прикольно. Смотри, как прикольно можно сделать. Мне не очень нравится сиденье, не сильно так. Они всегда в пикап-траках всегда так. So that will be your guys' time. That has been 30 seconds and everything like that. So we'll have you guys hop out. My cameraman right there, best camera ever. Добро пожаловать в Cybertruck. Материальчики. Ну, хорошего понемножку. 30 секунд на всех, и мы пытаемся уйти. Да, конечно, углы очень острые. Вов, потрогай углы вот здесь. Вот здесь, как лезвие. Толстая, да, вообще? Такое? Да, вот так. Очень режется. Углы очень острые. Thank you, guys. Tesla forever. А вот Lucid едет. Давай включать вот это. Конечно, за 1 минуту много в Tesla Cybertruck ничего не поймешь. Еще хочешь снять и на телефон, и на камеру, как-то все потрогать. Но интересно и необычно. Конечно, материалы это не супер лакшери, это не Mercedes какой-нибудь S-класс, это не что-нибудь еще. Это все-таки Tesla. У нее чуть-чуть другой стиль, другая концепция. Все-таки там больше акценты на какие-то технологии, нововведения. Но тем не менее, все равно интересно. Сегодня получилось потрогать ручками Cybertruck, посидеть в нем. И это прикольный опыт. Спасибо Чикагскому автошоу. Коля, не хочешь в эту машину присесть, посидеть? У меня уже есть даже повод, к которому я могу посидеть. Open. Оно, конечно, как в кино, но не хотелось бы все-таки в ней сидеть. Лучше уж как-нибудь потом. Глянь какая. А глянь, вот это смотри. Вот это я понимаю концепт, да? 62-й год. Ну да. Форд. Пожалуйста. Прикольно. Помнишь, мы видели с крышей в прошлый раз, когда были на таком же самом автошоу? Помнишь, с крышей такой был прозрачный? Да, я помню. Здравствуйте, ребята. Присоединяйтесь на наш канал. Сегодня мы вам расскажем про автошоу в Чикаго. Покажем вам самые лучшие автомобили, самые классные будут эмоции. Присоединяйтесь, добавляйте, ставьте лайки, комментарии, подписка годовая, как минимум. Так что смотрите, Короче, все-таки немного критики, а то все, чтобы не было так радужно. Ну вот возьмем, допустим, Honda. Я не знаю, чем они занимаются в последнее время, но вот Honda, да? Как она выглядит? Ну это ж, что это такое вообще? 2024 год. Ну что это? Дизайн какой-то? Ну как это вообще? Колеса, ручки. Ну это какой-то позавчерашний день вообще. Ну внутри, ладно, да, внутри окей. Может быть получше, но в общем Honda и в прошлый раз, по-моему, да, как-то, да и в этом году. Не, ну хоть морда чуть посимпатичнее. зато надежность. Да, в этом плане Honda все-таки по надежности не станем спорить. Но ручки можно переставить отсюда на SUV, и размер будет один и тот же. Они просто поменяешь, замещение. Там такая же, и тут такая будет. Раз, все. Взял с Аккорда, переставил на Pilot, потом раз на Odyssey. Оп, одна и та же. Все нормально. Главное, чтобы так с ключами не было. What's up, chat? Today we're here at the 2024 car show at the Montgomery Place in Chicago. I hope you guys are enjoying this video. If you guys haven't followed, liked, subscribed yet, go do that right now. We're here with this. Thank you, guys. What's your name?
Классный самолет, классный джет, только крыльев нету почему-то, но должен летать. Обещают, что далеко. Просто не понимаете, это подводный самолет. Раз, всё, оп, вынырнул. Ему крылья не нужны. Это гидроплан. Хотя, наверное... Подожди, а где у него мотор у этого гидроплана? Ну, как... Странно, крыльев нет, мотора нет, может внутри там и сидений нет. Сейчас посмотрим. Внутри смотрится прикольно. Авионик, вот это все эти приборы, названия которых я не знаю. Там, видишь, написано Update Navigation. А вообще, сколько ты не ездил бы на автомобиле, следующий левел. Это самолет. Да. Но видишь, он не всегда долетает. Там, видишь, на бутылке 50 на 50. 50 на 50. А смотри, как интересно замазано, да? Что это, так надо или это? Ну, да, это авиационный силикон. Авиационные технологии. Слушай, ну внутри, прикольненько внутри, кстати, очень уютненько выглядит. Единственное, знаешь что, прикинь, когда ты в такой маленькой кабине летишь, и ты понимаешь, что вокруг нифига нету. Когда ты в большом самолете летишь, оно как бы есть ощущение, но не такое. А здесь ты вообще на такой штуке небольшой летишь, я думаю, ощущение прикольное. Самолеты, самолеты. Ну и, конечно же, немножечко BMW, как же без него. Это мы все видели, по-моему, в прошлом году. Или летом, я уже не помню. Не, даже в прошлом году, по-моему, да? Это же все уже было в прошлом году. Ну, было и было. Идем дальше. Электрический хаммер. В такой вот интересной комплектации. Оля, ты шо, как к хаммеру? Только что такое продали, слава богу. Не надо, не надо. Это был рискованный шаг. Хаммер, это, не поймите неправильно, эта машина хорошая, быстрая, прикольная, не знаю, технологичная. Там всякие есть какие-то вещи. Даже на ней даже есть пуси-магнит. Помните, я вам в Да, прошлой есть, серии есть, да. рассказывал? Не на всех комплектациях, но есть. Да, но автомобиль цену теряет так же быстро, как комета летит с космоса. Все. Но у нас все получилось. Мы хотели заработать много, но потеряли мало. Мы довольны. Мы просто сделали обалденный видос для подписчиков и все. Как бы... Не, на самом деле потеряли мало. Мы хотели заработать много, а заработали не так много. Слушай, ну конкретно эта машина, реально, ты приехал, и у тебя там пентхаус, да, на этом самом, на крыше, залез туда. Тут как бы я там, да, Но это... если нормально навалиться накануне, то, наверное, если ты залез, то утром будет слезть очень тяжело. Ну, на кемпинг я бы хотел ездить именно Это, знаешь, вот так. это как ты приехал с палатками на отдых. Если ты не успел их сразу разложить до шашлыка, то потом ты будешь точно спать уже в машине. 100%. Вот такую следующую берем и едем на Burning Man. Не, лучше купить RV? RV, да. Знаю. Я думаю, на таком бы мы там... И нас 15 человек. Вот там вот, наверху. Зато можно эту штуку снять, сверху стоять и ездить. Цвет в цвет. О, как смотри, у да. нас. Да, точно, цвет-цвет. Точно такой же, как был у нас. Один в один. Может, это наш? Не думаю. О, так вот, кто у нас камеру купил. Вот же вот. Он коцка, да, на капоте, которая была? Такая машинка у нас была. Ну, тут, в принципе, все то, что уже мы знаем. Ого! Но там же написано прототип, поэтому что вы хотите от прототипа? Так глянь там, глянь. Ничего, прокладку ГБЦ поменять, и все будет нормально. 900 долларов. 900 долларов. Сегодня отдаете, послезавтра забираете. 900 долларов, проблема решена. Надо, чтобы дедушка только работал, чтобы Подожди, а продать. чего? Да. Главное, чтобы наш токарь только был на работе, тогда сделаем все быстро. Красивый Lexus, нечего сказать. Стас, на следующий день рождения мы своей командой тебе теперь такую будем покупать. Это тот автомобиль, да. Нет, неправильно. Стас сейчас покупает старые машины, а когда будет Стасу 80, будут покупать эти машины. Я понял. Поживем увидим, как говорится, правильно? Не, ну красивый Lexus. Ну, вот на этом стенде Lexus мы завершаем нашу прогулку по чикагскому автошоу. Саша, как всегда, не может ничего с собой не забрать. Не, а что, хороший пуфик? Подарили. Хороший пуфик, да? Подарили. От Lexus. Подарок от Lexus. Ну, вернемся к тому, что завершаем мы нашу прогулку по чикагскому автошоу на стенде Lexus. Сегодня было интересно. Мне было интересно посмотреть на Lucid, посидеть, потрогать. Был интересен Cybertruck. Я никогда в нем не сидел, никогда не трогал его ручками.
девочками изнутри. Да и вообще, в принципе, приятно оказаться в таком обилии разных новых машин. Кто-то может их как-то ругать, кто-то может восхищаться, но это всегда интересно. Поэтому ходите на разные шоу, автомобильные или какие вам нравятся, и получайте от жизни новые эмоции. Follow me to your next drive. Я буду первый в линии там. Вот так и живем. He's following us. Yes, sir. Any presents? We forgot something in the car? What we got? You wanna go with us? Let's go. Let's go. Give it to me. Like always, nothing. But if Next you... time I'll give you a plan. Okay, if you ever buy a Tesla, Yeah. we fix Teslas. You fix Teslas? Yeah, we have garage, we fix You have garage? Teslas. What's the name? You can join the YouTube channel. What is it, YouTube channel? Yeah, Okay. I'll give it to you right now. You can see.